Всем привет, дорогие ребята, вы на канале Носик ТВ. И сегодня мы поиграем с вами в Метель. Метель — это такой хоррор, где нам надо сбежать от маньяка. Давайте начнем за Алана, ведь это самая первая глава. Начинаем. Вот, если что, на паузу вот поставите, вот это вот все прочитайте. Окей. Как мы только появляемся, мы должны взять отмычку, который справа от нас. И наш персонаж говорит, что нужно выбраться отсюда. Как, ну, я тоже это знаю. Потом нам надо найти молоток. И это довольно сложная задача, ребята. Ведь молоток, у него есть очень сложные спавны. Может, кстати, вот в этой коробочке заспавниться. Возможно, в этой коробочке может спавниться. Но у меня он оказался вот здесь. Потом нам надо сломать и достать ключик. Открыть и достать два предмета. Если что, я вам сейчас расскажу, что это за циферки на стенах, на коробках и так далее. Это пароль из 4 таких вот чучучков. И, кстати, изоленту мы туда положили не зря, вот туда вот на провод, потому что теперь может работать вот та панель, управляемая панель. Он говорит, что-то здесь не так. Видимо, показалось. Кстати, это сам маньяк. И сегодня я покажу, кстати, как заработать эту секретную маску кролика и секретный костюм доктора. Ну, доктора я сделаю в следующей части. Окей. Так, включаем панельку, вводим код. Сейчас расскажу, как его понять. Начало вот здесь. 0 у меня. Потом 5 у меня. 7 и 8. Давайте. 0, 5, 7, 8. Открываем. Открыть дверь. Вот и открывается вот эта вот дверь. Кстати, вот здесь вот еще, вот здесь вот, где я стою, вот на этом краешке ванны может заспавниться предметики. Именно где? Кстати, в шкафчиках ничего нету. Придется тогда открывать сразу под... Короче, вот. Открываем. И мне как раз-то здесь рукоятка падает. А рукоятка нам очень нужна. Просто вот здесь вот мы так делаем. И достаем гаечный ключ. У всех гаечный ключ. Потом надо все убрать со своих мест преступлений. И ставить все на свои места. И тогда он скажет, ну, вроде все на месте. И также надо выключить панельку. Самое главное. Так, погодите. Что-то здесь не так. Ну, он это долго вообще говорит. Мне не нравится прям. Кстати, ребят. Спасибо за 500 подписчиков. И вот, сейчас тогда будем полностью проходить так нормально. Так, гаечный ключ сюда. Здесь отвертка. Отвертку вот здесь делаем. Кстати, у каждого свой спавн. То есть у каждого предмета свой спавн. И он разный. Так, снимаем вот так. Кирочек. Сейчас тогда будем здесь вот брать и доставать рукоятку кирки. Кстати, календарное место надо положить. Так, кладем. Хопа, кирка. Ой. Ребят, недостаточно места у меня. Так. Ой. С матиками прекращай, человечек мой. Так, сейчас нам надо закрыть дверь и выключить панельку. Так, кстати, возможно, я пропустил дверной засов. Вот где он? Интересно, где он заспавнился сейчас? Сегодня. Сейчас он опять маньяк зайдет. О, наконец-то ты принес рычажок. Сейчас он идет, откроем. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видите, он как-то медленно говорит. Ну, вроде все. Видимо, показалось. Ну, или вроде все на месте, он говорит. Но это вроде старая версия, он так говорил.
Рычажок забираем. И быстренько открываем. Без дверного засова мы не сможем пройти. А вот оно. Ну все. Кладем. Активируем. Теперь лифт включить. Вот, включить. Какого черта? Какого черта он говорит? А мы ему говорим такого. Так, достаем рычаг, пока он едет лифт. Блин, а куда, интересно, эта цепь уходит? А, там дырочка есть. Давай быстрее. Ну да, давай быстрее, а то я еще его там нажимаю засов, примерно 10 секунд задерживаю, а он потом бежит. Он живо открывает дверь. Сейчас мы залезем в лифт. Так, все, вставляем и вот так вот делаем его. И уезжаем от маньяка. Потом достаем кирку. Видите, вот другой оттенок. Разбиваем. Потом достаем пилку по металлу. И видите это? Грязь разряжаем вот пилкой по металлу. Открываем здесь люк. Идем. Ну и вот здесь вот в решетке маска кролика лежит. Как же ее получить, сейчас расскажу. Здесь недоделанная карта. То есть, видите, здесь все ничего нету, здесь текстурки не прорисованы. Вот. Помните, мы пробивали стену, и там было 3 цифры. Теперь это последняя цифра 4. А вот где еще цифра? 1. Ну вот единственный чердак нормальный. Просто не проделанный ничего. Ну, короче, я не знаю, где вторая цифра. Ну, кстати, можно открыть эту решеточку, пойти сюда, открыть этот банк. И смотрите, легендарные кадры просто. Вы понимаете? Кстати, там лампочка через маньяка светит. Вот видите, то есть мы можем маньяка полностью рассмотреть. И он, кстати, с чем ходит? Он ни с чем не ходит, он просто бьет головой. У него, кстати, еще глаза атомные. Ладно. Мы сейчас не об этом. Избегать мы тоже не через этот вход будем. И вот, здесь клетка, и от нее пароль. И вы должны ввести пароль. Так, 3. Ну, потом рандомную цифру, не знаю, 6, 4. Каждый раз рандомный пароль у каждого. Смотрите, 3. Ну, 7, 4. Видите, опять не могу открыть. Ну, тогда давай 9, 4. Вот видите, я же говорю рандомик. Ой. Рандом, то есть. Здесь много кодов, из-за этого, то есть, надо прям постараться так. Вот видите, я вообще никак дверь не могу открыть никаким способом. Вот видите? Хотя может 0 там стоять. Ой, пауза. Ну вот. Ну, давайте нолик попробуем. Правда, здесь уже без шансов. Ну да. Короче, и там будет лежать маска кролика, которую вы должны забрать. И в итоге вы получите маску такого вот маньяка. Ну, а потом вы опять, то есть, спускаетесь сюда, вот только как. Лаганная лестница, очень много. Видите, здесь вообще невозможно выбраться. Потому что мне надо типа наоборот. Короче, надо как-то спуститься здесь. По этой лестнице. По которой нельзя спуститься, блин. Видите, меня почему-то на воздухе держит. Так я сюда спустился из-за того, что я не в приседе. Я не могу, то есть, здесь ничего сделать.
Видите, здесь игра багается. Вот, а сидя, я сразу сюда проникаю. Вот опять через это идем, потом падаем. Идем и открываем. Здесь реально карта, то есть проекционная. И все, вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. И это отсылка прямо на 4-ю главу Метели, которую я буду снимать через 2 видео. То есть доктор, как доктора костюм получить. И потом как раз-то и сниму главу Адель. Ну а всем пока, всем удачи!